небесных, утешаем, Богу правды, Ты всю присутностью наполняешь, скарбницы, Ты дашь, западавши, Ты преселися в нас, и очисти нас от всего благого, и спал добрые души наши. Мудрым небесный, утешаем, Богу правды, Ты всю присутностью наполняешь, скарбницы, Ты дашь, западавши, Ты преселися в нас, и очисти нас от всего благого, и спал добрые души наши. Мудрым небесный, утешаем, Богу правды, Ты всю присутностью наполняешь, скарбницы, Ты дашь, западавши, Ты преселися в нас, и очисти нас от всего благого, и спал добрые души наши. Слава нашему Богу! Спокойно земле добрая воля сирот людей. Слава нашему Богу, спокойно земле добрая воля сирот людей. Господи, очини мои устно и мои устно, будут дышать хвалу Твою. Благословенное владарство Отца и Сына и Святого Духа, теперь и совсюду и на веки веков. Аминь. С упокоем Господу помолимся. Возвышению избавления душ наших, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За спокойность в свете, добрый стан святых Божьих церквах и созидание всех, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За граду святую церкву и Ты, что с верой, пошаной, страхом Божьим выходите, и Господу помолимся. Францишка, Папу Римского, достойного архипастора Леонарда, боголюбного владыку нашего архимандрита Сергея, божественных святоров, диаконов, Христе, все духовенство и людей, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За Бога, страженную Украину, нашу Беларусь, за враг належного влады войска и весь белорусский народ, за стойкость веры, мужность в пребываниях и верность своему народу всех нас, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За Категора, за все города и краины, за верных людей, что живут в них, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За доброе надворье, богатый урожай плодов земных, и за часы спокойные, Господу помолимся. Избавлении, Господу помолимся. Господи, смилуйся. Как нам выводится до всякого гнева, сумму недостатку, Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступись, жалься, избавь, истиражи нас, Боже, лаской Твоею. Господи, смилуйся. Господи, наушина и святую, сочувственную, благословенную, самую дарку нашу Богородицу, и за всю Деву Марию, и всех святых, сами себе един одного, и все житию нашу Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Тебе належится всякая слава, пошанное поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Благослови душа моя Господа, благословенный Ты, Господи. Благослови душа моя Господа, и все нутро мое хай славит имя святое Его. Благослови душа моя Господа, и не забывай всех добродействий Его, начищаю себя шествы Твое, и оздоровляю все немочи Твои. Щедрый Бог и милосердный, долготерпеливый, богатый на ласку, благослови душа моя Господа, и все нутро мое хай славит имя святое Его.
упокой, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Заступись, жалься, избавь, стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Воспомянувши на святую, всечистую, благословенную, славную Владарку нашу Богородицу, и за все Деву Марию, всех святых, сами себя один одного, и все житие наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Вот Твоя есть держава, Твое владарство, силы, слава, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и за все и на веки веков. Аминь. Хвали, душа моя Господа, празднуй все життя моє, буду хвалить Господа, буду песня славить Бога моего, покуль буду жить. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюди на веки веков. Аминь. Одинородный Сыне, Слово Бога, Ты несмяротный, зеля нашего избавления захотел принять тело от Святой Богородицы и завсюди Девы Марии, и не зазнавши измены стався человеком. Ты был укрыжован на кресте Божьей смертью, снисшивши смерть, будучи одним Святой Троицы, троном славы Отцу и Святому Духу звал нас, звал нас. Еще с упокою, Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Заступись, жалься, избавь, стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Воспомянувши на святую, всечистую, благословенную, славную Владарку нашу Богородицу, и за все Деву Марию, и всех святых сами себе один одного, и все житие наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Вот Ты, добрый человек, любный Богу, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюди и на веки веков. Аминь. У владарстве Твоим успомни нас, Господи, счастливые убогие духом, бо их есть владарство небесное. Счастливые тыя, что тужат, бо яны утешатся. Счастливые тия, бо яны отримають успадщину землю. Счастливые тыя, что мають голод и смагу справедливости. Счастливые, милосердные, бо я счастливые, чистые сердца, бо яны бачать Бога. Счастливые, миротворцы, бо яны будут зваться сынами Божьими. Счастливые ты, кого
огня згасного огню, и зраби меня достойным стать по правой руце Твоей. Теперь и завсюди на веки веку. Аминь. Опекунка християн бездокорная, ходайница до Творца незаменная, не погарди молениями грешников, али як добрая, спешно приди на подмогу нам, якие кличем Тебе доверливо, падшую хутко молитвы, отгукнися на просьбы Богородица, надежная заступница Ты, что шаную Тебе. Вот и святый Боже наш, Тебе слава Твоему Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюди, и на веки веков. Аминь. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, жалься над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, жалься над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, сжалься над нами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюди на веки веков. Аминь. Святый несмяротный, жалься над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, сжалься над нами. Будьмо блажливі, мир усім. И Твоему Духу. Мудрость. Прокиме, спевайте Богу нашему, спевайте, спевайте Владару нашему, спевайте. Спевайте Богу нашему, спевайте. Спевайте Владару нашему, спевайте. Усе народы пляскайте в долони, ускликните Господу радостным голосом. Спевайте Богу нашему, спевайте. Спевайте Владару нашему, спевайте. Спевайте Богу нашему, спевайте. Спевайте Владару нашему, спевайте. Мудрость. Читание послания святого апостола Павла до Коринфянам, слухаймо уважливо. Браты, ежа не наближая нас до Бога, бо тиямо не становимся лепшими, тиямо не становимся горшими. Али глядите, как ваша свобода не стала причиной упадку для слабых. Бо, коли хто убачить, что ты, маешь и познание, сидишь за столом сирот язычницких идолов, то те его сумления, будучи слабым, не захотятся есть ахвяры, принесенные идолам. Так раз твое познание гине слабый брат, деле якого помер Христос,
коли вы грешите так супроть своих братов и раните их слабое сумление, вы грешите супроть Христа, тому коли еша, схиляя его брата до греху, николи не буду споживать мясо копья, не спокусив брата моего до греху. Тия не свободные, тия не апостол, тия не вашу Иисуса Христа, Господа нашего, тине моя вы справа у Господе, коли для інших я не апостол, то для вас апостол, бо печатка моего апостольства вы в Господе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. На Тебе, Господи, сподяюся, хай не посоромеюся ніколи. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Будь мне оборонной стеною, беспечным пристанищем, где б я мог знайти избавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мудрость устаньте, будем слухать Святое Евангелие. Мир усім. И твоему духу. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. Слухаймо уважливо. Сказав Господ, коли прийде Сын Человечий в славе Своей, и все святые анёлы с Им, тады сяде на престоле славы Своей, и сберутся перед Ему все народы, и Он отделить одних от других, як пастух отделяя овечек от козлов, и поставить овечек по правый бок от себе, а козлов по левый. Тады скажа цар тым, якія по правый бок от Яго: «Придите, благословенные Отца Моего, примите у спадщину царство, уготованное вам от створения свету. Бо был голодный я, и вы дали мне есть, и был сосмяглый, и вы напоили меня. Был подорожный, и вы приняли меня. Был голый, и вы одели меня, был хворый, и вы отведали меня, в темнице был, и вы пришли до меня». Тады праведники скажут ему в отказ: «Господи, коли мы бачили Тебе голодного и накормили, альбо сосмяглого и напоили, коли ж мы бачили Тебе пришлого и приняли, альбо голого и одели, коли ж мы бачили Тебе хворого, альбо в темнице и пришли до Тебе». Цар скаже ему в отказ: «Правду кажу вам, тое, что зрабили вы одному з братов моих меньших, мне зрабили». Тады скаже и тым, якія по левый бок: «А идите от мяне, проклятый в огонь вечный, уготованы дьяволу и анёлам яго. Бо был голодный я, и вы не дали мне есть, и был сосмяглый, и вы не напоили мяне, был пришлый, и не приняли мяне, был голый, и не одели мяне, был хворый, был у темницы, и вы не отведали мяне». Тады и яны скажут ему в отказ: «Господи, коли мы бачили Тебе голодного, альбо сосмяглого, альбо пришлого, альбо голого, альбо хворого, альбо в темницы, и не послужили Тебе». Тады скажа ему отказ: «Правду кажу вам, того, что вы не зрабили одному з гэтых меньших, мне не зрабили». И пойдут гэтые на муку вечную, а праведники в житье вечное. Слава Тебе,
Слава Ісусу Христу! Дорогие браты, сестры, сябры! Сегодня неделя мясапустная, або неделя про страшный суд. Коли мы слухаем словы Господа про гэты суд апошні. І у нашым грамадстве тэма суда яна вельмі актуальная у апошні час. Шмат хто меў гэты досвед суду. І таму гэтая прыпавесць яна робіцца для нас нечакана блізкай, бо мы пазнаем тут і суддзю, пазнаем таксама і стаццю пэўную, за што Ісус у апошні суд судзіць людзей. Гэта добрае пытанне такое, на якое я паспрабую адказаць. Ісус судзіць толькі паводле адной стацці. Гэта выкананне той запаведзі любові, таго залатога правіла, які ён прапаведаваў на працягу свайго земнога жыцця. Менавіта рабі свайму бліжняму так, як ты хацеў бы, каб рабілі табе. Гэта не проста нейкая маральная максіма. Справа ў тым, што мы часам ставімся да хрысціянства як да нейкага маральнага кодексу. Што трэба быць добрым, гэта все так агульна. Настолькі добрым, што гэта, в прынцыпе, не абавязкова ўплывае на маё жыццё. Аднак Ісус вельмі асабіста успрымае сваё навучанне, падае сваё навучанне. Што гэта значыць? Многія рэлігіі, напрыклад, той жа будызм, ёсць таксама такая максіма, якая гаворыць пра тое, што не трэба рабіць дрэннага, не трэба рабіць нічога таго, што б ты не хацеў бы, каб зрабілі табе. А тут маем зусім іншае. Трэба рабіць. Трэба рабіць людзям так, як мы хацелі б, каб зрабілі нам. Гэтым асноўная розніца паміж іншымі маральнымі сістэмамі і навучаннем Ісуса Хрыста. І больш за тое, Ён атаясамлівае сябе з кожным чалавекам, якому мы зрабілі дабро, да якога мы выйшлі на сустрач. Мы, хрысціяне, робім дабро не дзеля таго, што мы добренькія, а дзеля таго, што мы робім гэта Хрысту, дзеля таго, што мы гэта робім для Хрыста. Вось такая асноўная стацця, па якой Ісус, Бог, будзе судзіць кожнага чалавека і ў тым ліку кожнага суддзю на гэтай зямлі. Мы можам меркаваць, што суд, неба або пекла гэта калісьці далёка будзе. Мы не усведамляем, што нашае жыццё, яно вельмі хутка прабягае. Як чаўнок, такое параўнанне мы можам знайсці у кнізе Йова.
хутчэй, чым рухаецца чаўнок ткацкі, прабягае наше жыццё. Аднак неба ці пекла – гэта не проста нейкае месца, якое нас чакае некалі пасля нашай смерці або пасля нашага зямнога жыцця. Неба і пекла – гэта тое, што мы перажываем ужо тут і цяпер. Ёсць вельмі добрая прыпавесць пра пэўнага рыцара ці жаўнера і святога мудраца. І вось гэты рыцар ці жаўнер прыходзіць да мудраца і пытаецца ў яго: «Што такое неба? Што такое пекла? Пакажы мне». І тады гэты старац, гэты мудры чалавек вельмі пагардліва адказвае жаўнеру: «Хто ты такі, дурны жаўнеру? Я буду табе расказваць такія мудрасці? Не». І ў гэты момант жаўнера ахапіў вялікі гнеў, настолькі моцны, што ён выхапіў. «И дай нам единым и устным, единым сердцам, славить и выхвалять Твое божественное вечное имя, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. И хай буду с милости великого Бога, избавца нашего Иисуса Христа, со всеми вами. И с Духом Твоим. Вспомнивши всех святых и шедших, с упокой Господу, помолимся. Господи, смилуйся. За принесенные священные божественные дары Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Прав человеколюбный Бог наш, принявший их на свой святый небесный духовный охранник, как одно слово, их радость духовную пославную, за свою Господу ласку и дар Святого Духа, помолимся. Господи, смилуйся. Как нам выбыться до всякого гнева, сумму недостатку Господу, помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, жалься, избавь, стережи нас Божьей ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Как бы весь этот день был доскональный, святый, мирный, безгрешный, Господа просим. Дай нам, Господи. Дай нам спокойно, верного наставника, опекуна, души телом наших, Господа просим. Дай нам, Господи. Пробожение и отпущение грехов и правил наших, Господа просим. Дай нам, Господи. Всяко, что доброе и корыстное для душ наших, и супокой для свету, Господа просим. Дай нам, Господи. А вдали життя нашего, супокой и покаяние провести у Господа просим. Дай нам, Господи. Християнского конца життя нашего, безбольного, бездокорного, спокойного и доброго отказу на страшном суде Христовым просим. Дай нам, Господи. Попросивши единства веры и супольности Духа Святого, сами себе один одного, и все житие наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Назови нас достойными владару, заполним довером и без осуждения, не звертаться до Тебе, Бога Небесного, и отдаться и казать. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что делаем, подай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, яко мы отпускаем виноватым нашим. И не обудь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Вот Твое владарство, и сила, и слава, и Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и всюду, и на веки веков. Аминь. Мир усім. И Твоему Духу. Головы ваши Господу схилите. Тебе, Господи. Глянь, Господи, с небес на Ты, что схилили головы свои перед Тобою.
послугу дару принесенные тут дары всем пору вырастая, кожному помоты потребу, будь сподорожниками помолимся в поветре, оставив хворых, веку на душу тела. Лаской, милосердностью и человеколюбством, одинородного Сына Твоего, с яким благословенный Ты, Твой все святый долго живет Божий Дух, теперь и завсюду, и на веки веков. Аминь. Боже, будь спогадливий грішному, змилуйся надо мною. Боже, будь спогадливий грішному, змилуйся надо мною. Боже, будь спогадливий грішному, і змилуйся надо мною. Будьмо уважною, святые греши для святих. Один святый, один Господь, Иисус Христос, на славу Бога, Отца. Аминь. Хвалите Господа с небесов, хвалите Его на вышинях. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Верую, Господи, и вызнаю, что Ты соправдый Христос, Сын Бога Живого, что пришел на свет збавить грешников, среди яких я самый перший. Веру так само, что это соправдый Твое святое тело и подшественная кровь. Молюсь о Тебе, жалься надо мною, и даруй мне мои провины вольные и межвольные, які я зробив словом і учинком, свідомо і несвідомо, і дай мені без осудження прийняти Твої святые тайни для відпущення грехов і життя вічного. Зроби мені сьогодні, Сині Божий, удільником Твоєї тайної вечери. Я не здраджу ворогом Твоїм тайним, і не дам поцелунку, як Юда, але як розбойник визнаю Тебе. Вспомни меня, Господи, в Твоем благодарстве. Нехай принятие святых Твоих тайн будет мне не на суд и осуждение, а лишь для оздоровления души и тела. Со страхом Божиим, верою и любовью подыходь. Благословенный Ты, кто приходит в имя Господняе, Господь Бог и Он явился нам. Тело Христово примите, покажите креницы несмиренности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тело Христово примите, покажите креницы несмиренности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тело Христово примите, покажите креницы несмиренности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тело Христово примите, покажите креницы несмиренности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тело Христово примите, покажите креницы несмиренности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тело Христово примите, покажите креницы несмиренности. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Тело Христа, За нас вера, тело Христа, за нас вера, Христова
славу Божию людей Твоих и благослови набыток Твой. Ми бачили правдивое свято, приняли Духа Небесного, знаешь ли веру правдивую, поклоняемся нераздельной Троице, Бога нас избавила. Славный Бог наш на все часы, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Хай наши устны будут полные хвалы Твоей, Господи, как нам петь славу Твою. Вот Ты зробил нас достойными быть удельниками святых Твоих божских, несмертных и животворчих тайнах. Заховай душу Твою и святости, как нам весь день научаться Твоих справедливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Устаньте, отрымавши плоские святые все шесты, несмертные, небесные, животворши, страшные Христовые тайны, достойно подякуем Господу. Господи, смилуйся. Заступися, жалься, избави, стяжи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Вопросивши, как бы Ты весь день был доскональный, святыми, неуспешный сами себе один одного, и все житие наше Христу Богу отдаемо. Тебе, Господи. Вот если же не наши, Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Ходим с миром. Имя Господня Господу помолимся. Господи, смилуйся. Господи, яке благословляешь Ты, что благословляет Тебе, совершаешь Ты, что складает на Тебе надею. Збав людей Твоих и благослови набыток Твой, заховай целости церкву Твою, святи Ты, что любить красу дому Твоего. Ты их услал Твою Божскую силу, и не покинь нас, яки сподеемся на Тебе, даруй спокой всему свету, церкву Твоим, нашему белорусскому народу, належному ладам нашим и всем людям Твоим. Во всякое доброе дарение и дар досконало заходит сгорает Тебя, Отца светла, и мы Тебе славу, подяку и поклонение даем. Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, смилуйся. Сусветный владар, Господишный Боже, Ты весь свет створил и законы для всех установил, кожному место признаешь, что род людский так без конца полюбил, что Сына Своего Одинородного послал на землю, как все слухали егоную науку и, идущие следом за Ему, вошли в Твое небесное владарство. Мы, дети белорусского народу, як могли, слухались Твоих загадов, але деле человечей слабости часто падали и сневажали Тебя своими грехами. Теперь молим Тебе щиро, даруй нам наши провины, нашу недбайность в относинах до себе и до інших, даруй так само тем, кто клюдил на нас и сневажал. Борони нас от кривды ворожия, и дай нам и ворогам нашим духа соправдной христианской любови, дай нам едность веры, згоду в громадским и семейным житті. Загаи наши особистые народные раны души, які мы сами себе вчинили, або от неприятеля отримали. У нашем штоденном житті освяти наш розум Твоим евангельским светлом, как мы, заховывающие Твои приказания, перемогли все тяжкости и терпения, и завсёды Тебе благословляли. Пошли белорусскому народу охвярных слугов своих, які праведным, сумленным и мудрым житем, деятельностью вели пегода лепшей доли. Дай нам святое духовенство, благослови наши семьи, как у кожной из них, дбала батька и охвярная мать, излучена ширость святой любовью, виховували Тебе на славу, а батькушині на користь своїх діток, особливу ласку дай молоді. Как яна отримала глибоке християнське зготування і виросла на корисних синов і дочок свого народу. Благослови наши дочасные достатки, не дай гинуть марным тем талентам, якие Ты посылаешь в наш народ, але дай им свободно развиваться и закрасовать Тебе на славу и всем людству на користь.
Благослови працу селянам на ралі работников, на фабриках, ученых, письменников, мастаков, каб з їх допомога белорусский народ мог разумно и пригоже жить и развиваться. Тебе, Всечистая Богородица и наша Небесная Мать, просим, покрой нашу Украину Твоим святым покровом, и будь наша опекунка и заступница, и Ты, Святая Фросинья, осветница Белоруссии. Все святые заступники белорусского народа, молитесь за нас неспинно, как мы стались народом святым, які виконує волю Божию и свое посланство, и как мы унесли свою плату огульную добро тут на земле, а в прышлом житті отрымали вечное счастье, и неспинно давали славу, пошану, поклонение Богу, Троице, Одиному Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Хай буде ім'я Господняє, благословенне теперь и до веку. Хай буде ім'я Господняє, благословенне теперь и до веку. Хай буде ім'я Господняє, благословенне теперь и до веку. Благословение Господне, хай буде на вас ласка, Божье человеколюбство, на все часы, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, надея наша слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Отче, благослови. Христос, правдивый Бог наш, яки восход за мертвых, молитвами Всечистой Своей Мати, святых славных и годных похвал апостолов, меч святыми Отца нашего, Яна Златоустного, арцебископа Константинопольского, молитвами святого Захвата, арцебископа Полоцкого, молитвами почестного Партена, молитвами святых славных и ровных апостолов, наставников славянских Кирилла и Метода, между святыми Отца нашего, Кирилла Епископа Русского, Святой Мати нашей, Фросине Полоцкой, светницы Беларуси, всех святых заступников белорусского народу, молитвами святых и праведных Бога, Отцов, Якима и Ганны, всех святых, хай змилуется над нами, избавит нас, Бог добрый человеколюбец. Аминь. Христос посеред нас. Йосиф буде. Могу Боже, владарству светов, великих солнцев и сердц малых, над Белорусей, тихо и ветлой,
Господи, Боже мой, что Ты не откинул меня грешного, але полечил достойным быть удельником Твоих святостей. Дякую Тебе, что Ты удостоил меня принять Твои святые дары, а я человеколюбный владару, что для нас помер и воскрес, и даровал нам это страшное животворчее тайны, для добра и освящения души и тела. Дай поблагодари мне для оздоровления души и тела, для прогнания вселенского для просветления сердца, для покоя душевных моих сил, для веры непохисной, для широй любови, для исполнения мудрости, для захования Твоих заповедов, для повеличения Твоей божеской ласки и для осягнения володарства Твоего. Как я захованный им Твоей святости, был завжди памятный Твоей ласки, и жив уже не для себя, а для Тебе, нашего владара и доброчинца, и закончивши это життя надеї життя вічного, досягну неприминального супокою, где безупинно чутный голос святых, и панує вечна радость тих, что увидают невыказанную красу твару Твоего. Вот их соправдное ожидание, и невыказанная радость тых, что любят Тебе, Христе Божий, и Тебе все створение песнь, слава Твою все веки. Аминь. Всемогутность предвечный Божий, Ты не хочешь смерти грешникам, а ожидаешь, когда вернулся и был живым. И яки послал для нашего избавления одинородного Сына Твоего, яки нам наказал. Просите, и будет дадено вам, шукайте и знойдете, стукайте и отчинять вам. Да Тебе преподаем с крушливым сердцем, и слезьми молим Тебе. Не суди нас, а ленивости верни от нас праведный гнев Твой, и судишь смертоносную пошесть, что в этот час род людский дожастно не вымешался чел. Смилуйся над нами, Господи, смилуйся над нами. Избавь людей Твоих, как жили здоровыми поводле Твоих приказаний, и прославляли имя святое Твое. Заступися и заховай от этой згубной пошести нашу батьківщину и наш народ, уратуй всех, что стерегут целость и спокой нашей краины. Выбави их этой город и всех роды и вёски. Смилуйся и наведай тых, что терпят от этой хворобы. Подними изложение немощи и дай им здоровье души и тела. Душа ж ты, что от этой хворобы правой верой, надеей воскресения уже спрошили. Супокой святыми Твоими, те нема ни больно, ни суму, ни плачу, а лишь житё бесконцее. Молитвы на святейшей Богородице, все Девы Марии, заступницам святых бестелесных сил и ангелов-охотников, ласкою человеколюбством вознегородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, якому належится всякая слава, пошана и поклонение, разом с ответшим Твоим Отцом, и за всем святым добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь.